О боже, конечно, меня это все задолбало. Хантер? А? Егор? Егор, ты что-то хотел? Ты ДЗ по Матешу сделал? Нет, ты еще скажи, что у тебя ГДЗ, чтоб списывать. Да. Эх ты, пошел в жопу. Пожалуйста, помогите, дайте ему телефон. А? Это что мне? Это послышалось? Нет, я тоже это слышал. Пожалуйста, дайте мне мой телефон. Что происходит? Да это ж там этого задирают. Разве? Ха-ха, если думаешь, что до маленького роста, мы тебе ничего не сделаем. Дебил. Ха-ха-ха. Егор, ему нужно помочь. Я не могу смотреть, как они над ним стебаются. Эй, вы! А? Пацана, не трогайте! Смывайтесь, пока можете, а? Думаешь, ты нам преграда? Ахахаха, да нам эта дворовая псина ничего не сделает. Эх, мальчики, вы далеко заблуждаетесь. О, это не я пошел, до свидания. Это просто любовь. Ты что сказал? Да не. Ну пошли тогда на урок, да? Я пошел пока. Остановись! Он так на зайчика похож, прям милашка. О боже, о чем я думаю? Какой зайчик? Стоп, я что, гей? Да ну нафиг! Не, я просто дверью ошибся. Показалось, наверное.